Правда? Бух. Упадешь. Мама. Что? Поздоровайся со всеми. Помаши ручкой. Скажи доброе утро всем. Да? Сегодня суббота, я уже провела милашку в школу. Сережа еще не приехал, повез ее. Вот. А я, девчоночки, хочу показать вам, чем я вчера занималась весь день. Я наконец-то доубирала в своей кухне, вымыла окно, утеплила его, постирала занавеску вот эту вот телевую. Вы знаете, я стираю ее так. В машинку закинула на 40 градусов, на деликатную стирку выстирала и влажную повесила. Не глажу ее, ничего. В принципе, тут у меня и рисуночек такой, знаете, жаточка такая, поэтому гладить вообще, ну, не вижу смысла в этом. Она выпрямляется и как будто глаженная становится. Немножко украсила свою комнату, кухню. Ну, это так, поверхностно, только надраила холодильник и снутри, и снаружи. Сделала вот такую вот здесь картиночку новогоднюю, Дедушка Мороз со Снегурочкой, с мишками. Вот, елочку нарядила, которую покупала в фикс-прайсе еще в начале декабря. Ну, хотела гирлянду маленькую повесить, но что-то я ее не нашла, нужно идти в подвал. Такая вот она у меня маленькая, веселенькая стоит. Вот, повесила вот этого, не знаю, олененок или как его назвать. Вот, тут будет тарахтеть, сразу буду знать, когда Тёмка лезет на окно. Ну, в принципе, все. В общем, доубирала я в кухне, убрала в шкафах. Сейчас, Тёмочка, пойдем писать. Убрала в шкафах, вот, под шкафами все повыметала. Поэтому сегодня я буду заниматься залом. Ну, пошли, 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 пошли. Пошли, моя рыбка, пошли. Мы только проснулись, еще ничего не делала. Сейчас пойду сырнички приготовлю на завтрак. Да? Да. И сегодня мы будем убирать в зале, возможно, даже папа елку нам принесет. Вот. Я вам сейчас покажу одну находку. Нет, ну я, конечно, знала, что это у меня есть. И я хотела заснять отдельное видео, но уже не стану этого делать. Это когда я убирала в мойке, да, вот в кухне. Я коллекционировала пустые баночки. Хотела сделать отдельное видео и поделиться с вами, чем я пользуюсь. Но я этого делать не буду, вот просто вам покажу, какими средствами я пользуюсь. Ну вот воск, который был, Тёма уже утащил. Конечно, неплохое средство, но Ваниш лучше. Вернель тоже очень понравился. Ну, я предпочитаю больше детский и для взрослых вещей. Шампуни, Шамту. Хороший шампунь, но это больше милашки он подходит. Нивея гель для душа абрикос. Пользовались мы. Вот у меня есть Фрутис, 2 вида я пользовалась. Шампунь хороший, но он мне не подошел. У меня от него был перхоть. Детская косметика Бубхен. Это вообще на первом месте у меня фаворит номер 1. Вообще, что касается детского всего, это вот банного, рыльно-мыльного. Тёмочка, ну, сынок, все, иди играй, иди. Вот, что тут у меня еще есть? Детское вот такое вот солнышко, ушастый нянь. Ну так, не очень, оно такое жиденькое. И запах, не скажу прямо, чтобы был такой прям приятный. Эльсеф шампунь и бальзам где-то у меня здесь есть. Неплохие шампуни. Но тоже, девочки, когда я купила Сьюз, я поняла, что Сьюз это вообще номер 1 из шампуней и бальзамов. Так, дальше. Чистая линия. Это милашка тоже пользовалась. Это вот Сив крем для кухни был у меня. АОС тоже хорошее средство. Но, девчонки, знаете, есть и бальзам. Бальзам лучше. Он, во-первых, гуще, его на душе хватает. Так, красная линия. Мыло жидкое для интимной гигиены. Вот, хорошая, мне нравится очень. И вот такой вот был у меня бархатной ручки жидкое мыло. Но опять же говорю, это баночки, это я какие-то откладывала, какие-то выбрасывала. Если, например, там на Сережа не заканчивались, он сразу в мусорный бак это все убирал. Вот. Ну, в общем, хотела я сделать отдельное видео, сделать свои фавориты, подробно рассказать о каждом из них. Но не стану этого делать. Вот сгорнула все, надо отнести на мусорку. Так что вот такими средствами я пользуюсь. Что ты делаешь? Папа, вкусно сырники? Приятного аппетита. Да будь здоров, да будь счастлив. Расти большой, не будь лапшой. Кушаем. И сватов смотрим. Позитива набираемся на весь день. Сижу в машине, машина еще холодная, прогревается.
не накрашенная, голова грязная, потому что я вся опять в делах в работе. И сегодня мы украшаем дом, елку, камин. Вот. И так как я уже рассказывала вам, что я не купила вот этот вот веночек наверх на камин, мы с Сережей едем сейчас на Энку, там есть небольшой рыночек, я уже говорила, там подарочные наборы есть, сувениры, я хочу туда проехать, посмотреть, я что-то думаю, что там он должен быть, вот, и будем украшать дом. Если я этот веночек не куплю, я не знаю просто, что мне делать. Я свалюсь. Фейерверочки, магазинчик приехали, мы уже. Почему эти елки? Ой, веточка нашла. Ну хоть такую, я не знаю. А в какую цену такая веточка? Магазин. А? Магазин фирмы. Ну я так и подумала, что в нем будет, Сереж. Глянь, какие классные. Вот такую бы взять. Смотри, как украсили. Глянь, как прикольно было бы такая штучка. И вот, Серый, смотри. Вот говорила тебе, тогда надо было сюда ехать. Посмотри. Чё? И шишечки тебе тут есть, видишь? Так это, наверное, здесь или нет? Нет, продается. Это где, в фейерверках? А где ваш магазин? Такая А, вот это, да. А почем такая девушка? А такая почем? 1000 рублей трехметровая. А это 1000. А поменьше их не бывает? Пойдем еще тут посмотрим. Не, вот такую взять. 1000 это дорого. А вот смотри какая. Это большая, мне надо метровую. Да, я хоть сниму, чтобы потом знать, какая она по виду. Это Сейчас я посмотрю, девушка, потом. Вот такая, вот какую цену, девушка? Такая почем? Что-то дорого, 1000. Мы уже дома, я сейчас хочу показать вам, что мы купили. Надо было сразу ехать на Энку, я Сереже говорила, но почему-то мы вот решили поехать на Витамин, и там ничего не было. Вот, а сегодня мы купили, наконец-то, гирлянду красную, это я сделаю огонь в камине, это, получается, 3-метровую мы взяли. А вот, купила вот такое вот украшение на камин, так вот он будет, такие колокольчики, сейчас будем украшать. Я вам потом все покажу, как я это буду делать. И наконец-то купили вот эту веточку, которую я положу на него. А вот вы знаете, там, конечно, выбора мало было и очень дорогие эти ветки. В общем, 1200-1300, да, длинные, 3-метровые, но они мне такие не нужны. И купили обычную, совсем печальную, такую за 300 рублей. Сейчас я ее выпрямлю всю, пройдусь феном, теплым воздухом. И мне сказали, что она будет намного симпатичнее смотреться. Вот, сейчас я иду украшать елку, украшать камин, кое-что может быть дома. Посмотрим, что там останется у нас из этих новогодних всяких украшений, игрушек. Вот, и, в общем, я думаю, что сегодня у нас будет красота в доме. Нарядили мы камин наконец-то и поставили елку. Вот такая красавица, елочка у нас получилась. Вот такой вот красивый камин у меня получился. Тём, не надо пылесосить. Вот так я его украсила. Украсила игрушками еще сверху. Снеговичок мой с фикс прайса. Сюда поставила еще светильничек. Ну, кое-что. Вот этот веночек у меня, я скотчем его приклеила. Вот сюда вот хотела, знаете, как вот так вот. Ну, не держится, надо что-то другое придумать. Потом Сережа сделает, сказал. Сюда поставили фотографию, коллаж. Это Матвея поздравляли с днем рождения. Это моя сестра делала. Вот он тут в садике с милашкой. Это он совсем еще маленький. Вот это мы в садике, выпускной был у него. Все сфотографированы. Это 1 класс. Это он на плавание у нас ходил с Викулей, с племянницей. Вот. И я украсила его, этот камин, вот так вот. Ну, в общем, не знаю. Мне очень нравится. Не знаю, нравится вам или нет. Вот такой вот у меня получился огонь. Ну как, похоже. Короче, девчонки, из чего я делала этот огонь? Обычную банку 2-литровую. Вот она, стеклянная. Но это у меня просто дома была, я не знала, на что намотать.
Сюда вставила такую вешалку, примотала ее скотчем, намотала вот эту вот гирлянду красную и вот эту вот мишуру всю. Тут их три. Одну еще сюда положила на самый низ. И все-таки решила сделать фольгу для того, чтобы, ну, как отражались вот эти огоньки, тогда больше эффект такого вот переливания идет. Повесила вот этот свой носок, купленный в магазине Fix Price для подарков. Вот эти колокольчики на другую сторону. Ой, Тёмочка, как хорошо. Вот, и в принципе я довольна своим камином. Единственное, что я еще хочу, завтра утром слазю на чердак и вот тут вот так вот внизу плинтус потолочный поищу, потому что ремонт был у бабушки не так давно. Я думаю, что-то я отрою. Память закончилась, ходила, скидывала файлы в компьютер. И, девчонки, я нашла еще один пакетик, там кое-какие игрушки были. И вот такой вот бант. Я решила его тоже повесить на свой камин. Мне очень нравится, как смотрится, сочетается со всеми этими атрибутами. Вот, так что, девочки, вот такая вот у меня красота. Я так долго не могла украсить свой камин, давно уже сделала, но как-то не могла все купить, то, что мне нужно. Поставила подсвечник сюда, но это вот уберу вот эти вот ободочки. Это старый барабан поломанный, тоже сюда приткнула, но я, наверное, его уберу. А подсвечник поставила, свечку ставила обычную. У меня были вот такие вот с магазина Fix Price. Вот такие вот, они бы очень хорошо сюда пошли. Ну, девчонки, вы знаете, я достала, когда их, и поставила его сюда. И для того, чтобы у меня хорошо, вот, да, она встала вот в этот вот в эту штучку, такая вонь пошла, просто ужас. И я их вообще уберу, сейчас выкину. Я вот просто оставила, чтобы показать вам. Никогда не покупайте эти свечи, это просто до такой степени химия. Это вот как будто пластмасс плавится и копоть стоит на весь дом. Я говорю, очень вонь стояла, потом, не знаю, открывала форточку. Вот, и елочку вот так тоже мы украсили. Такой красный бант повесила, тоже только что. Игрушки разные, всякие, много очень игрушек. Долго наряжала елку, дети мне сегодня не помогали. Один Тёмчик мне помогал и папа. Вот, так что, девочки, вот такая красота у меня получилась. Прямо вот очень мне нравится. Надеюсь, вам тоже нравится. Ой, скоро-скоро Новый год. И, кстати, да, видите, я фотографию убрала. Сережа сказал, говорит, убери, она сюда вообще ни к чему. Ну, послушала Сережа. Да, Тёмочка. Ну и на этом, я думаю, буду заканчивать свое видео, девчонки. Всем желаю вам хорошего настроения, успехов. Желаю, чтобы вы никогда не огорчались. Живите, радуйтесь жизнью. Я вас всех очень люблю. Всем спасибо за внимание и всем пока-пока.